Во всем мире в большинстве случаев цветаевские костры зажигаются в воскресенье. В нашем городе, в Елабуге, костер горит в субботу. Почему? Какое событие произошло в воскресенье 31 августа 1941 года? Марина Цветаева добровольно уходит из жизни. Именно здесь, в Елабуге, произошло это в воскресенье. Поэтому день рождения поэта мы отмечаем в субботу. В тот день, когда Марина Ивановна родилась, спорили сотни колоколов, день был субботний, Иоанн Богослов. Хочется сказать о том, что вокруг костра ежегодно собираются люди из самых разных городов. И, конечно, не только Республики Татарстан, а приезжают из самых разных городов России. Сегодня на нашем костре тоже присутствуют гости. Это поэты и писатели из Москвы, члены Союза писателей России. Наш город поистине стал центром притяжения для творческих людей. В июне этого года к нам в город приехала удивительная женщина, Александра Крючкова. Поэт, прозаик, член Союза писателей. Александру привели в наш город нити судьбы. И теперь на костре присутствуют 10 гостей, поэтов и писателей из Москвы, которые, несомненно, почитают свои произведения, а также посвящение Марине Цветаевой, если такие есть. Итак, торжественное право зажечь 11-й цветаевский костер и прочесть стихотворение, а также слово, предоставляется Александре Крючковой, пожалуйста. Одиннадцатый. Елабужский цветаевский костер можно считать зажженным. Пусть пламя поэзии никогда не гаснет. Мир не ласков, путь заснежен, проблем клубок. Твой взгляд пронзителен и нежен, и столь глубок. О чем ты видишь сны, Марина, здесь по ночам? Мягка ли облаков перина твоим плечам? В лесу среди тоски сосновой, рябины, куст. Пошли любви безбрежной снова тому, кто пуст. Молитву шлю в твою обитель, иду след в след. Ты многих тайный покровитель хранишь от бед. Я, как и ты, стремилась тоже сбежать вовне. Не знаю как, но ты поможешь однажды мне. И пусть апрель здесь нынче снежный, растает снег. Твой взгляд пронзительный и нежный, мой оберег. Под лаской плюшевого пледа вчерашний вызываю сон. Что это было, чья победа, кто побежден? Кто побежден, все передумываю снова, всем перемучиваюсь вновь. В том, для чего не знаю слова, в том, для чего не знаю слова, была любовь. Кто был охотник, кто добыча, все дьявольски наоборот. Что понял длительно мурлыча сибирский кот, в том поединке своей воли, кто в чьей руке был только мяч, чье сердце ваше ли, мое ли? Чье сердце ваше ли, мое ли, летело вскачь. И все-таки, что это было, чего так хочется и жаль. Так и не знаю, победила ли, так и не знаю,
победила ли, побеждена ли, побеждена. Встреча с Пушкиным. Я поднимаюсь по белой дороге, пыльный, звенящий, крутой. Не устают мои легкие ноги высеться над высотой. Слева крутая спина Едага, синий бес на крест. Я вспоминаю курчавого мага этих лирических мест. Вижу его на дороге и в гроте, смуглую руку у лба. Точно стеклянная на повороте продребезжал арба. Запах из детства какого-то дыма или каких-то племен. Очарование прежнего Крыма, пушкинских милых времен. Пушкин, ты знал бы по первому взору, кто у тебя на пути. И просиял бы, и под руку в гору не предложил мне идти. И не опираясь о смуглую руку, я говорила бы дя, как глубоко презираю науку и отвергаю вождя. Как я люблю имена и знамена, волосы и голоса. Старые вина и старые троны каждого встречного пса. Полуулыбки в ответ на вопросы и молодых королей. Как я люблю огонек папиросы в бархатной чаще аллей. Комедиантов и звон тамбурина, золото и серебро. Неповторимое имя Марина, Байрона и Болеро. Ладанки, карты, флаконы и свечи, запах кочевий и шубы. Лживые в душу идущие речи, очаровательных губ. Эти слова никогда и навеки за колесом колею. Смуглые руки и синие реки, ах, Мариулу твою! Треска барабана, мундир властелина, окна дворцов и карет. Рощи в пылающей пасти камина, красные звезды ракет. Вечное сердце свое и служение только ему, королю. Сердце свое и свое отражение в зеркале, как я люблю. Кончено, я бы уж не говорила, я посмотрела бы вниз. Вы бы молчали, так грустно, так мило, тонкий обняв кипарис. Мы помолчали бы оба, не так ли? Глядя, как где-то у ног, в милой какой-нибудь маленькой сакле первый блеснул огонек. И потому что от худшей печали шаг, и не больше к игре, мы рассмеялись бы и побежали за руку вниз по горе. Морская, неземных ты морей синева, где не властвует сущность морская, где небесных путей покрова. Искушающе и целительно протянула стихов свою гроздь. Светят звезды, небесные зрители. На земле ты была только гость. Анна, встречать его в вечернем платье, сомкнув лилейных рук кольцо, смотреть сквозь боль, боясь заплакать в его остывшее лицо. Потом опомниться, очнуться, весь день гореть в аду огня, а ночью смертницей проснуться, как казни ждать прихода дня, а днем не вынести ни пыток, ни очевидной сладкой лжи, свивает время вечный свиток, твою вычеркивая жизнь. А он махнет рукой спокойно и будет ласковым с другой. Палач мой милый, как мне больно, сгорая, крикнешь ты в огонь. Встречая, спросит падший ангел, кто ты, раба, что ищешь днесь? Ищу любви, а имя Анна, позволь любить его и здесь. Душа бесстрашная, прямая, и два развернутых крыла. В сердцах живет она такая. Всегда такой она была. Стихи ее, как дерзко смелые, звучит в них вызов, сила, ум. И переливные напевы, и отражение тяжких дум.
вольна, настойчивая дева, слогами резкими полна, вошла в свой мир, любила, пела и оставалась в нем одна. Вокруг весь свет суров и страшен, но мир ее был юн и свеж. Умелой кистью весь раскрашен, уютный, сказочный манеж его хранила и жалела. От зла и горя берегла и защищала, как умела. В борьбе совсем изнемогла. Но сохранила мир свой странный, оберегала всей душой. Но сейчас для нас желанный, такой медленно большой. И в этот мир сейчас мы вступим лихою, рубленной строкой. Она вход сделала доступен своей бессмертную рукой. Устала, улыбаться перестала, держит маленькие ручки синий шар. Видным пальчиком неловко, синий шар стремится вдаль, не дается счастья даром. Скольки муки с этим шаром, миг и выскользнет веревка, что останется печаль. Утомились наши ручки в зимнем сумраке бульвар. Наша детка побежала, ручки сонные разжала. Мучится в розовке тучки синий шар. Девясь на пахаре за сахой, вертел между губ шиповник. Плохой товарищ он был, лихой, и ласковый был любовник. Любитель трубки, луны и бус, и всех молодых соседок. Еще мне думается, что трус был мой желтоглазый предок, что душу черту продав за грош, он ночью не шел кладбищем. Еще мне думается, что нож носил он за голенищем, что не однажды из-за угла он прыгал, как кошка гибкий. И почему-то я поняла, что он не играл на скрипке. И было все ему нипочем, как снег прошлогодний летом. Таким мой предок был скрипачом. Я стала таким поэтом. Есть счастливцы и счастливицы, петь не могущие. Им слезы лить, как сладко вылиться горю ливнем проливным, чтоб под камнем что-то дрогнуло. Мне ж призвание, как плеть, меж стенания надгробного долг повелевает петь. Пел же над другом своим Давид, хоть пополам расколот. Если б Орфей не сошел воит сам, а послал бы голос свой, сам у порога лишним став, то Эвридика бы по нему, как по канату вышла, как по канату и как на свет, слепо и без возврата. Ибо раз голос тебе поэт дан, остальное взято. Знаю, умру на заре, на которой из двух, вместе с которой из двух не решить по заказу. Ах, если б можно, чтоб дважды мой факел потух, чтоб на вечерней заре и на утренней сразу. Пляшущим шагом прошла по земле небо дочь, с полным передником роз, ни ростка не наруша. Знаю, умру на заре, ястребиную ночь Бог не пошлет по мою лебединую душу. Нежной рукой, отведя нецелованный крест, в щедрое небо рванусь за последним приветом. Прорез зари и ответной улыбки прорез. Я их предсмертной икоте останусь поэтом. Так получилось, что сегодня в этот день Елабуга принимает последний теплоход
здешнего туристического сезона. И у нас на борту теплохода оказались люди из Москвы, из Ялты, из Саратова. Я, наверное, займу слишком много времени, чтобы перечислить, кто именно сейчас здесь, на Цветаевском костре. Эти костры поистине стали международными, и вот в следующем году будут очередные, уже седьмые по счету, международные цветаевские чтения. Поэтому разрешите мне, поскольку здесь находится еще и библиотека Серебряного века, а там у нас существует клуб общения на немецком языке, клуб общения на английском языке. Давайте мы сделаем так, что сегодня прозвучат стихи Марины Цветаевой на английском. Once more that window shines, once more they're wide awake, maybe sipping wine, maybe just up late, or maybe two hands clasped together tightly. Дружбой стала службой. Бог с тобою, брат мой волк. Подыхает наша дружба. Я тебе не дар, а долг. Заедай верстою версту, отсылай версту к версте. Перегладила по шерстке, тосковался по тоске. Чем на вас с хремнем огнивом в лес ходить, как Бог судил? К одному бабье ревниво, чтобы лап не остудил. Удержать перстом не двину, перст не шест, а лес велик. Уноси свои седины, Бог с тобою, брат мой клык. Прощавай, седая шкура, и во сне не вспомяну. Новая найдется дура. Верить в волчью седину. Вот и все, что люди мне сказали о прекрасном и несчастном Дон Жуане. Но сегодня я была мудра. Ровно в полночь вышла на дорогу. Кто-то шел со мною в ногу, повторяя имена. И белел в тумане посох странный. Не было у Дон Жуана Донны Анны. Не самозванка я пришла домой, и не служанка. Мне не надо хлеба, я страсть твоя, воскресный отдых твой, твой день седьмой, твое седьмое небо. Там на земле мне подавали груш, и жерновов навешали на шею. Возлюбленный, ужель не узнаешь? Я ласточка твоя, психея. Жила, научил не хранить кольца, с кем бы жизнь меня не венчала. Начинать наугад с конца и кончать еще до начала. Быть как стебель и быть как сталь в жизни, где мы так мало можем. Шоколадом лечить печаль и смеяться в лицо прохожим. Я нарисую музыку тебе, чтобы слились все краски в чудном пенье. Я нарисую музыку тебе, а ты, мой друг, сыграй мое варенье. Спасибо. То снова костер зажигает Марина. Она между нами, она где-то здесь. В Тарусу она не могла не приехать. Но, может, ушла за валежником в лес и слышит стихов своих гулкое эхо. На цыпочки встали березы и клен, косится печуга испуганным глазом. И мир ошарашен, и мир удивлен. Он заново, заново, заново назван. Пылают поленья, смолисты, сухи. Слова неподкупны, сердца неподсудны. Вот так же порой обжигают стихи. Сжигают поэты не ветки, а судьбы. Когда вдруг покажется, жизнь — это вздор, задушит змея равнодушье и сплетен, зажгите с друзьями Маринин костер, и руки, и лица, и души согрейте. Над берегами раскинулась радуга, дождь наконец-то не льет. Сердце заволжское, здравствуй, Елабуга, город последний ее. Раньше гремело здесь имя Мамаева, правил купцов
домострой. Нынче разлита Марина Цветаева, тут породнилась с землей. Здесь и ходила, а до дома до пристани чудо от Бога ждала. Думала, верила, выручит Чистополь, только судьба не легла.